Всем мира, друзья! Сегодня поговорим о Салавате Юлаеве, национальном герое Башкортостана. Алга. В просвещенный 18 век Россия была единственной страной, в которой подавляющая часть коренного населения находилась в рабстве. Такое положение дел не могло не быть питательной средой для мятежа. Нужна была лишь соответствующая идеологическая платформа, и она нашлась. Донской казак Емельян Пугачев объявил себя чудесно спасшимся царем Петром Федоровичем, и народ охотно в это поверил. Мы уже говорили о Пугачевском восстании в выпуске номер 52. Другое дело, что правящая элита государства сделала ошибочные выводы из произошедших событий, окончательно законсервировала крепостную систему вместо того, чтобы проводить реформы. Всеобщее негодование охватило все слои населения. Крепостные крестьяне стонали под рабством, в которое они были окончательно вернуты вольностями, дарованными дворянству Екатериной II. Горнозаводские рабочие под тяжким игом подневольного труда, поволжские народцы, татары, чуваши, марийцы, удмурты страдали от национального угнетения. Секретарь Пугачевской военной коллегии Алексей Дубровский на допросе показывал: во всем возмущении и начатии дела состоят причиной яицкие казаки, которые, сообщаясь заедино думаю с башкирцами, хотели отменить учиненную якобы им обиду от бояр. Строительная индустриализация, охватившая башкирский край, больно ударила по интересам коренного населения. В результате прямых конфискаций и неравноправных сделок, совершенных под административным давлением оренбургских губернаторов, башкиры лишились миллионов десятин земли и лесных угодий. К тому же еще не зажили раны прежних восстаний. Писатель и этнограф XIX века Филипп Нефедов на примере отца Салавата Юлая Азналина, старшины Шайтан-Кудейской волости, описал настроение башкирской знати накануне восстания так. Юлай был вотчинник, человек богатый, умный и влиятельный. Местные власти относились к башкирскому старшине с доверием. Недаром же Юлай участвовал в погоне за калмыками и ходил в Польшу усмирять польских конфедератов. Но башкирский старшина в действительности далеко не был тем, чем он так искусно умел казаться. На глазах у Юлая пылали башкирские селения, разорялся край. У него самого купцом Твердышевым отнята земля под Семской завод. Истый башкир, горячо любивший родину, Юлай не мог оставаться равнодушным зрителем. Он маскировал свои чувства, но в душе оставался недоволен и таил месть. От такого отца родился Салават. После войны сотник Бала Катайской волости Упа Кобзанов на допросе показывал: зная, что Пугачев из злейших разбойник, башкирские старшины повиновались ему, единственно льстясь лестными его обещанием, что может возвратить в здешних местах заселившую землю и что господ никого не будет, а всякий сделается самовластным, то есть свободным и равноправным. 9 ноября 1773 года у деревни Юзеевой повстанческое войско, состоявшее из казаков и башкиров, внезапно атаковав, разбило авангард корпуса генерала Кара, командующего войсками первой карательной экспедиции. В самый критический момент сражения башкирская конница князя Уракова, шедшая на помощь Кару, в полном составе перешла на сторону противника близ деревни Бекулово. Среди них был молодой воин Салават Юлаев. Получив от Пугачева чин полковника, он отбыл на родину, чтобы возглавить движение на сибирской дороге Башкирии. Здесь он в короткие сроки собрал отряд и, двинувшись на север, 12 января 1774 года без боя взял Красноуфимскую крепость. Далее он отправился к Кунгуру, тогдашней столице Пермского края, и возглавил все повстанческие силы. Одновременно с Салаватом в городу со своим отрядом прибывает табынский казак и пугачевский бригадир Иван Кузнецов, на дочери которого Оксане по сценарию фильма Якова Протазанова Салават Юлаев якобы женился Салават Батыр. 23 января 1774 года пугачевцы предприняли генеральный штурм Кунгура. Кузнецов с 1000 крестьян и казаков при 6 пушках двинулся с юга, а Салават, у которого было 3000 башкир и 10 пушек, ударил с севера. В одном месте юлаевцам удалось пробить брешь в крепостной стене и ворваться в город, но гарнизон сумел отбить атаку башкир. Затем было еще несколько штурмов, но крепость устояла. В это же самое время походный старшина Бурзянской волости и повстанческий главный полковник Каранай Муратов осаждал Мензелинск и Елабугу.
А Иван Грязнов с группой башкирских предводителей, среди которых были старшины Айлинской, Каратабынской, Бекатинской властей Иса Токтагулов, Юламай Кушаев, Базаргул Юнаев и другие, захватил Челябинск. Таким образом сложилось 4 повстанческих лагеря: Оренбургский, Медзелинский, Кунгурский и Челябинский, действовавших автономно. В марте 1774 года к Оренбургу, осажденному главной армией Пугачева, подошли войска второй карательной экспедиции под командованием генерала Бибикова. Узнав о планах Пугачева тайно бежать в Персию, башкиры заявили ему: «Ты нас уверял, что ты государь, и обещал Оренбург, взяв, сделать, чтобы губернии не быть, чтобы мы были одной, он и не подвластны. А теперь хочешь бежать и нас оставить на такую же погубу, которую за мятеж терпели отцы наши, которых казнили смертью. И так мы до того времени тебя никуда не упустим, покуда ты действительно не исполнишь свои обещания». Они удержали Пугачева от бегства, поэтому восстание затянулось еще на целый год. По приглашению старшины Бушман-Кыпчакской волости Кинзи Арсланова Пугачев ушел вглубь Башкирии, где в короткие сроки было собрано новое 10-тысячное войско. Начался второй этап пугачевщины. Александр Сергеевич Пушкин писал: «Башкирцы не унились. Старый их мятежник Юлай, скрывшийся во время казни 1741 года, явился между ими сыном своим, Салаватом. Вся Башкирия восстала, и бедствие разгорелось с вящей силой». Войска 6 царских генералов Щербатова, Фреймана, Станиславского, Деколонга, Голицына, Рейнсдорпа были скованы действиями отрядов Караная Муратова, Каскына Самарова, Мурата Абралова, Алладина Бектагулова, Юламана Кушаева и других башкирских предводителей. Это обстоятельство позволило подполковнику Санкт-Петербургского карабинерского полка Мехельсону сосредоточиться исключительно на преследовании Пугачева. Идя к нему на перерез 5 мая, он встретился с Салаватом. Пушкин писал: «Михельсон продолжал путь, несмотря на всевозможные препятствия, и 5 мая у Семского завода настиг толпу башкирцев, предводительствуемых свирепым Салаватом. Следующий бой с Салаватом произошел близ деревни Ярал. Михельсон докладывал: «Жители объявили мне, что злодеи, собравшись в великом числе, имев несколько пушек, только мало пороху, а деревни в 4 верстах на поле меня ожидают. Приближаясь к ним, они, начав стрелять, прямо кинулись на моих передовых. Злодеи, не уважая нашу атаку, прямо пошли к нам навстречу, однако помощью Божьей по немалом от них сопротивлении были обращены в бег». 3 и 5 июня объединенные силы Салавата и Пугачева дали 2 сражения Михельсону, об исходе которых каждая из сторон заявила как о своей победе. Так или иначе, отряду Михельсона, потрепанному в череде боев, пришлось отступить в Уфу. Именно это обстоятельство дало возможность повстанцам уйти от погони и прорваться к Казани. На радостях Пугачев присвоил Салавату звание бригадира, то есть бригадного генерала. Салават в казанском походе участия не принимал, так как был ранен под Осой и был вынужден отбыть домой для излечения. 10-тысячной башкирской конницей из 20 тысяч человек всей пугачевской армии при штурме губернского центра командовал повстанческий генерал Юламай Кушаев. По свидетельству участника тех боев башкира Айлинской волости Хамзы Баязитова, у стен Казани башкирцы находились впереди пугачевской толпы, будучи чрезвычайно порублены. После сожжения города башкирцы попрощались с царем и вернулись на родину. А Пугачев, переправившись через Волгу, двинулся дальше. Пушкин писал: «Пугачев бежал, но бегство его казалось нашествием. 24 августа 1774 года Михельсон разбивает Пугачева под Царицыным, и вскоре самозванный царь оказывается в плену. К осени 1974 года восстание почти прекращается». Однако Салават продолжил восстание. 18 сентября близ села Бураева башкирский батыр внезапно атаковал отряд подполковника Рылеева, приведя его в смятение. Дерзкий прожект столь был сделан с их злодейскими мыслями противоуверенных мне войск вреден, которых я от такового вероломного народу никогда не воображал, однако ныне видел в настоящем деле. 24 сентября у деревни Норкино отряд Рылеева вновь подвергся нападению, о чем тот сообщал, будучи на марше сего ж 22 числа. Повстречавший злодей башкирцам Салаваткою, имел
при жесткое сражение, у которого было злодейской толпы до 3000 человек. 18 октября 1774 года главнокомандующий карательными войсками генерал-аншеф Панин обратился к башкирам с последним ультиматумом, требуя в знак своего истинного покаяния выдать главного между башкирским народом теперь возмутителя Салаватку. Однако это не подействовало. Тогда, 27 октября, к нему от имени Екатерины II лично обратился начальник секретных комиссий генерал-майор Потемкин, башкирскому старшине Салавату Юлаеву. С крайним прискорбием извещаюсь я, что ты до сего времени в злобе и ослеплении погружаешься. Я, будучи уполномочен всемилостивейшей Ее Величество поверенностью, уверяю тебя, что получишь тот час прощения. Но если укоснеешь ее еще за сим вещанием, то никакой уже пощады не ожидай. Следует отметить, что правительство ни к одному из мятежников не обращалось с подобным предложением, однако Салават Юлаев отверг его. Как затем выяснилось следствие, он и его ближайшие соратники дали клятву, чтоб им до самой гибели находиться в беспокойстве и не покоряться. 25 ноября 1974 года мятежный Батыр был схвачен. Проведя 25 лет на каторге в Балтийском порту Рогарвик, Салават Юлаев умер 26 сентября 1800 года. Факты биографии и боевого пути Салавата Юлаева известны благодаря архивным документам, по которым трудно реконструировать, однако, его личность. Пушкин охарактеризовал его свирепым Салаватом. Гораздо больше в этом отношении дает очерки историка и краеведа Руфа Игнатьева, а также уроженцев Урала, писателей Филиппа Нефедова и Дмитрия Мамина-Сибиряка, которые писали, что называется, по горячим следам, когда были живы, если не сами пугачевцы, то их дети и внуки. Именно поэтому их характеристики являются слепками, с которого образ Салавата Юлаева, который сформировался в народном сознании и который, как нам кажется, наиболее близок к своему прототипу. Филипп Нефедов писал: «Мысль об освобождении Родины не давала ему покоя и звала на дело, манила на подвиг. Освободить Родину, сколько чарующего, обаятельного для многих умов в этой мысли. Но выступить борцом за ее осуществление мог только поэт, каким был Салават. В своем религиозно-поэтическом настроении он не раз слышал самого Бога, повествовавшего ему восстать на врагов и освободить Родину». В свое время Мустай Карим и Расул Гамзатов, народные поэты Башкортостана и Дагестана, воспевая образы героев своих народов, сравнивали друг с другом Салавата Юлаева и имама Шемиля. Однако мысль о схожести образов вождя горцев и вождя башкир впервые была высказана еще в XIX веке Рухом Игнатьевым, который, прослушав ряд песен и былин о Салавате, сделал вывод, что это Батыр, посланник Аллаха и патриот, вроде какого-нибудь Казимуллы или Шемиля. Пытки, наказания кнутом и ссылка придали Салавату эпитет мученика. Таким образом, культ Салавата сформировался у башкир еще в XIX веке, хотя он не был самым знаменитым предводителем в период Пугачевского восстания, не говоря уже о вождях предыдущих башкирских восстаний 17-18 веков. Орел мученика, пострадавшего за весь народ и веру, затмил собой образы остальных батыров прошлого. Друзья, обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. А в комментариях пишите свое мнение о выпуске. С вами был Ренат Хабибуллин и Татары сквозь время. Ассаламу алейкум, сау благос и до новых встреч. Пока.